можете поддержаться? Так, давай. Ну, я могу сказать. Передаю привет Илье. Солнечный Симферополь. Из парка Феофании. Северного Максим. Киева. Максим передает привет, да, Максим? Ты не передаешь? А Андрюша Нет, отдыхает. не передаешь. Но мы хотели сказать, Тогда Илья только от меня, Максим не передает. хоть Илья от нас и далеко, но традицию мы поддерживаем. 1 января выйти Ходим в баню. к воде, на природу и попить чайку. С Новым годом!